Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas. Здравствуйте! С вами «Дачный ответ» и я, Татьяна Грамон. Дом героев нашей сегодняшней программы «Семьи Пресновых» с его роскошными колоннами и массивными окнами вполне может подойти для экранизации чеховских пьес. И это не новодел. Дому действительно больше 100 лет, и по легенде сюда заглядывал сам Федор Шаляпин. А вот обстановка внутри никак не напоминает о тех временах. Мы обязательно исправим ситуацию, воссоздадим здесь дух шаляпинской эпохи. Тут появится камин с изразцами, гипсовая лепнина на потолке и мебель по старинным чертежам. Ведь такой дом требует особого исторического подхода. О, арбузик. Ой, какой арбуз. Если бы дома умели говорить, этот, рожденный в самом начале прошлого века, с парадной террасой и колоннами, наверняка рассказал бы массу интересного о своих обитателях. Долгое время он служил дачей. Сначала для купцов и чиновников, потом для ответственных партийных работников. В 70-е здесь даже располагался детский сад. Сейчас здесь живет семья Пресновых: Виктор Александрович, Татьяна Дмитриевна, их дочь Ольга и внук Егорка. Мы в этом поселке снимали дачу, когда дочь была маленькая. И мы этот дом видели, любовались им. Ну, конечно, тогда в голову не приходило, что мы будем в нем жить. Говорят, что этот дом построен на деньги Шаляпина. У него было такое хобби. Он строил дома. Ни свидетелей, ни документов, подтверждающих этот факт, не осталось. Но в поселке эта легенда ходит из уст в уста. Пресновым половина дома досталась случайно. Виктор Александрович, прослуживший 50 лет печатником типографии, как старейший сотрудник, участвовал в розыгрыше дачных участков и вытащил счастливый жребий. Правда, хлопот с домом много. То крыши подлатать, то пол заменить, то фасад подкрасить. Но, несмотря на трудности, Пресновы считают, что им повезло. Со мной даже пытались обменяться сразу. Когда я вытащил с соседом, мы были довольны, да. Но в то же время говорят, ну как же строение в таком плохом состоянии, надо столько вложить всего. Ну, я надеялся на себя. Я любитель, я не отказываюсь. Я хожу, работаю на участке, все это поливаю, ухаживаю, выращиваю. И занимаюсь побочно еще и строительными работами, и покраской, и отделкой. Ольга впервые приехала на дачу еще студенткой педагогического университета. Теперь она уже кандидат. Долгое время занималась наукой, работала деканом в психолого-социальном институте. Сейчас удачно совмещает воспитание своего ребенка с работой логопедом в школе. Я считаю, что здесь надо сочетать и личное, например, маленьких детей своих, а не только чужих, ну и работу. Нынешней женщине, не знаю, кто-то может не согласиться, быть домохозяйкой просто маловато. Не упади. Опля! Опля! Сыну Ольги Егору 3 года. Летом он полностью на попечении бабушки. Татьяна Дмитриевна, как и ее супруг, по специальности полиграфист. Работала в издательстве, преподавала, сейчас на пенсии. Егор – ее единственный и любимый внук. Бабушка считает, что он растет настоящим мужчиной. Егорка у нас, несмотря на то, что ему 3 года, он уже мастеровой человек. Он любит у нас технику. Любит забивать гвозди. Сосед, вот дедушка Володя, ему даже подарил набор отверток, там, пассатижи, потому что все знают, что любимые игрушки – это инструменты, причем настоящие инструменты. Обитатели шаляпинского домика иногда позволяют себе подурачиться. Впрочем, до развлечений в стиле Шаляпина им, конечно, далеко. Бывал ли он под сенью этих кленов, доподлинно неизвестно. Впрочем, это и не столь важно. Главное, что дом сохранил в себе дух той красивой, безвозвратно ушедшей эпохи. Ольга, Виктор Александрович, Татьяна Дмитриевна. Самый маленький наш герой Егорка сейчас спит. Спит, маленький, нам 3 года, поэтому днем еще спим. Ну и замечательно, пусть поспит хорошенько. А у нас есть как раз время, чтобы обсудить грядущую переделку. Она затронет вот эту комнату. Это скорее прихожая, но сейчас она роль играет еще и кухни. Да, это так.
потому что она была самой сохранной комнатой, когда мы начинали. И здесь у нас расположились кухня, прихожая, одновременно и гостиная. И вы хотите так и сохранить, да? Да, Понял. да, мы так хотим. Да, мы хотели бы, чтобы функции этой комнаты остались прежними. Но скажите мне, пожалуйста, вот как две хозяйки умещаются на столь маленькой кухне? То есть здесь мест для готовки фактически нет. Плита и сожалению. малюсенький столик. Да, к сожалению, именно так. Приходится пользоваться вот этим столом. Выкручиваемся, хотя не мешало бы, конечно, это пространство расширить, может быть, как-то его приспособить больше. С местами для хранения, да? Да, с местами для хранения. Для посуды, которая на столе обычно вот здесь стоит. И больше всего меня, конечно, беспокоит вот это вот оборудование газовое, газовый котел, газовая колонка. Котел обеспечивает нам отопление, а колонка обеспечивает нам горячую воду. Кто входит в дом, первое, что видит, это вот это сооружение. И нужно постараться сделать так, чтобы выглядело оно более эстетично, да? Поэстетичнее. Как это Хотелось сделать, не бы. знаю. Ну, это, наверное, главная, да, ваша проблема этого Да, помещения. да, Другие да. проблемы есть, что-то вас беспокоит? В этой комнате, несмотря на то, что две люстры, не очень светло. А как вы видите решение проблемы со светом? Надо, чтобы светлые красочки были, желательно. И Как вы мне считаете? кажется, еще, я извиняюсь, окна, может быть, другие сделать, чтобы больше света было. Что же Не вариант? перекрытия То эти есть, были, да, окошки. переплеты много Высоты. света берут. Высота та же, а внутренность надо поменять. И тогда света будет больше поступать. Ну, мы с вами обсудили проблемы этого помещения. А какие у вас пожелания по стилю? Хотелось ли бы вам, чтобы этот интерьер гармонировал с фасадом вашего дома? Или здесь должна быть совершенно другая, уже современная другая. история? Оль, как ты Ну, считаешь? мне хочется, чтобы с колоннами гармонировал, а с фасадом, наверное, нет такого уж сильного желания, чтобы была гармония с толстыми Чтобы она была здоровыми изба, бревнами. да. Да. В целом, конечно, хотелось бы какую-то классику современную, но с теплотой и мягкостью, то, что было в начале 20 века. Ну что ж, мне ваши пожелания понятны. Посмотрим, что придумал для вас дизайнер. А нам пора прощаться. Пойдемте, я вас провожу. Пойдемте. Ольга, нам досталась сегодня вот такая большая комната в старинном доме, которому больше 100 лет. Как вам, как дизайнеру, работать с таким пространством? Это большая честь работать в доме, которому больше 109 лет. И большая ответственность, Да, наверное. большая ответственность. И по легенде даже сам Шаляпин посещал эту усадьбу. У этой комнаты много достоинств. Высокие потолки, большие окна, высокие двери. Но при этом есть кое-какие недостатки. Ну, как у каждого помещения, которое имеет историю. У нас, к сожалению, очень много места занимает газовое оборудование, но к радости, что современные технологии могут его уменьшить несколько раз. Да. Мы этим воспользуемся. Есть большой недостаток – это балка посередине комнаты. Она неказистая, кривая, совсем старая. Мы ее будем декорировать металлическим коробом с клепками. Это будет такой брутальный элемент в нашем классическом интерьере. В поддержку этой балки в центре диванной композиции будет находиться столик из оникса, который имеет основу из металла с такими же металлическими клепками. А в целом интерьер будет классическим. Но я смотрю, что мы оставляем старые филенчатые распашные двери. Ну как их не оставить? Их мы будем реставрировать, потому что они действительно очень красивые. Но еще классические приемы мы использовали в оформлении потолка и пола. На потолке мы использовали лепнину, розетку. Причем так необычно, да? У нас одна розетка, но при этом две люстры. Из центра розетки отходит два провода, которые мы декорируем бархатным чехлом. Получается у нас два светильника, которые будут очень красиво отражаться в зеркальном таком панно, которое за диваном. Роскошная То история. есть это увеличивает пространство и дает какую-то изюминку. Но некоторые предметы мебели здесь напоминают антикварные. Вот этот буфет, например. Ну, прототип был действительно взят с антикварных предметов интерьера, но это будет новодел, потому что очень тяжело найти будет. И я смотрю, камин мы даже предусмотрели. Если конструктивно это будет возможно, то мы обязательно воплотим эту идею нашу. Камин мы выстроим как раз на том самом месте, где сейчас дверь в спальню ребенка, а эту дверь перенесем. Да, мы дверь переносим за балку. Я ее декорирую тканью для того, чтобы немножко завуалировать, потому что центром композиции на этой стене служит камин. На мой взгляд, этот стиль прекрасно подходит внешнему облику дома. Да, мне хотелось этого добиться в интерьере. Энергосберегающие окна Рихау. Сберегут тепло, сберегут деньги. Есть вещи, в натуральности которых никто не сомневается, и с этим неразрывно связан утеплитель Теплокнауф. Теплокнауф. Натуральный утеплитель без смол. С
помощью экологически чистых материалов КНАУФ для отделки пола, стен и потолка вы сможете создать здоровую атмосферу в вашем доме. Мой здоровый дом. КНАУФ. Немецкий стандарт. Дачный ответ начинает переделку в доме, который был построен больше 100 лет назад. Его интерьер неоднократно менялся и сегодня мало похож на обстановку старинной подмосковной дачи. Мы займемся гостиной, местом, где проходит основная жизнь семьи Пресновых. Линолеум с пола убираем. Демонтируем перегородки, за которыми была кладовка. В последнее время герои ею не пользовались. От вагонки на стенах также избавляемся. Дверь снимаем с петель и увозим в мастерскую на реставрацию. Отделку потолка демонтируем, пол вскрываем. Начинаем формировать гравийную подушку. Старые лаги, поддерживавшие пол, прогнили, и черновые доски лежали на земле. Для нового пола мы сделаем бетонное основание. На гравий укладываем дорожную сетку, она будет армировать плиту. Смешиваем цемент, песок, гравий и воду. Полученную смесь заливаем и разравниваем. Старые окна спасти не получится. Под слоями масляной краски оказалось абсолютно ветхое дерево. Мы заменим их пластиковыми, с похожими переплетами. За счет того, что толщина стеклопакетов уменьшится, мы получим широкие подоконники. Профили пятикамерные, с мультифункциональными стеклами, которые препятствуют потере тепла зимой и сохраняют прохладу летом. У новых окон раскладка только наверху, поэтому в комнату будет проникать намного больше света. Рамы белые, с кремовым оттенком, ламинированы под дерево. Все створки поворотно-откидные, ручки металлические, под серебро. Деревянные наличники снаружи остались на своих местах, так что фасад дома изменился незначительно. Балка, поддерживающая потолок, прогнулась на 10 сантиметров и могла обрушиться в любой момент. Поэтому мы демонтируем ее и заменим новой. На две вертикальные балки из клееного бруса устанавливаем сверху третью из того же материала. Однако для поддержания потолка только этой опоры недостаточно. По периметру двух стен мы монтируем каркас из стальных швеллеров. На него будет опираться потолочная металлическая обрешетка. Утепляем пол плитами из экструдированного пенополистирола. Полиэтиленовая пленка обеспечит гидроизоляцию. По периметру комнаты крепим кромочную ленту. Она компенсирует сезонное расширение стяжки. По маячкам выставляем уровень будущего пола. Разводим сухую смесь на гипсовой основе. Заливаем ее. Состав самовыравнивающийся. Пузырьки воздуха выгоняем щеткой. Перед тем, как приступить к утеплению стен и потолка, закроем их слоем пароизоляционной мембраны. Здесь в качестве теплоизоляции мы используем плиты из минеральной ваты. Они экологичны и не содержат фенолформальдегидных смол. Такой утеплитель не горит, его не едят насекомые и грызуны. Плиты обладают повышенной упругостью и плотно прилегают к каркасу, нейтрализуя мостики холода. Сверху еще один слой пароизоляции. Сейчас монтируем каркас из алюминиевых профилей.
Прорезаем новый дверной проем. Стены и потолок обшиваем влагостойким гипсокартоном. Наносим прозрачную грунтовку. Она обеспечит надежное сцепление поверхности со шпаклевкой. Готовим смесь на основе гипса со специальными полимерными добавками. Заделываем ею стыки между листами гипсокартона. Бумажная армирующая лента предотвратит возникновение трещин. Начинаем строительство каминного портала. Пеноблоки скрепляем между собой с помощью полимер-цементной смеси. Устанавливаем электрическую топку. Сухую гипсовую смесь разводим водой. Полученную финишную шпаклевку наносим на стены и потолок. Создаем ровную, гладкую поверхность, готовую к дальнейшей отделке. Начинаем сборку газового оборудования. К стене крепим монтажную раму, подводим к ней трубы систем отопления и горячего водоснабжения. Устанавливаем настенный газовый котел. Сверху труба для отвода дымовых газов. Внизу мы закрепили гидроаккумулятор. Он будет поддерживать постоянное давление в системе водоснабжения. Современный двухконтурный газовый котел, который мы здесь установили, обеспечит и отопление, и горячую воду. Его мощности хватит на обогрев 240 квадратных метров, а это больше, чем площадь всего дома. Он компактный и позволил освободить значительную часть стены, которую раньше занимало громоздкое газовое оборудование наших героев, из-за чего им не удавалось организовать здесь полноценную кухню, да и интерьер оно собой не украшало. За дверцей панель управления. Слева поворотный переключатель, регулирующий температуру жидкости в радиаторах, а тот, что справа, отвечает за горячее водоснабжение. Что очень важно, наш котел оснащен погодозависимым регулятором, который закреплен с обратной стороны этой стены. Он реагирует на изменения погодных условий и подстраивается под них. Достаточно однажды установить наиболее комфортную для вас температуру в помещении, и даже если за окном резко похолодало или потеплело, внутри дома температура всегда будет держаться на заданном вами уровне. Просто котел начнет работать с большей или с меньшей мощностью. Агрегат снаружи не нагревается, камера сгорания здесь закрытая, так что в дальнейшем мы спрячем котел в один из кухонных шкафов. Приступаем к декорированию потолка. Его украсит гипсовая лепнина, карнизы по периметру и розетка в центре. Цветочный орнамент рельефа характерен для стиля ампир. В интерьер возвращаются отреставрированные двери. Их пришлось несколько уменьшить, чтобы вписать в изменившиеся по размеру дверные проемы. Старые износившиеся петли мы заменили новыми из латуни. Замешиваем плиточный клей. Наносим его на каминный портал. Сверху фиксируем глиняные изразцы, покрытые белой глазурью. Они изготовлены по старинным технологиям.
Мы стремимся создать в этой комнате атмосферу дачной жизни начала прошлого века. Поэтому без печи или камина было просто не обойтись. Мы изначально отдали предпочтение именно камину. Правда, из-за ветхости дома оказалось, что соорудить здесь настоящий невозможно. И мы заменили его на декоративный. И для большей достоверности облицевали изразцами, вот такими керамическими рельефными плитками. Они покрыты белой глазурью, сквозь которую проступают очертания узора. Этот дом был построен в начале 20 века, когда в интерьерах вошел в моду стиль модерн. А ему были свойственны именно монохромные изразцы с глянцевой поверхностью. Рисунок мог быть самым разнообразным, от строгого геометрического до сложного сюжетного. Нам же больше приглянулся цветочный, он скопирован с образцов 18 века. В камин встроена электрическая топка, безопасная и очень простая в эксплуатации. Пламя выглядит совсем как живое, интенсивность и яркость его можно регулировать. Причем как вручную, так и с помощью пульта. Дрова в топке тоже смотрятся как натуральные, ко всему прочему, они еще и слегка потрескивают. Камин можно использовать не только в декоративных целях, но и для обогрева помещения. Теплый воздух поступает в комнату через вот эти отверстия. Потолочную балку закрываем стальным коробом с заклепками, изготовленным специально для этого проекта. Стены и потолок покрываем универсальной акриловой грунтовкой. Она укрепит пористые поверхности и позволит сократить расход краски. Для потолка мы выбрали акриловую краску белого цвета. Для стен нежно-голубую латексную. Такое покрытие в дальнейшем можно будет мыть с использованием чистящих средств. Переходим к полу. На пробковую подложку укладываем антидеформационную инженерную паркетную доску. Благодаря оригинальным соединительным элементам рисунок укладки может быть любой. Темный пол в комнате сразу притягивает к себе внимание и очень эффектно смотрится в помещении с высоким потолком. Рисунок укладки – плетенка, напоминает крупное плетение корзины. Узор проявлен двумя цветами – светлым и более темным. Он традиционный. Так раньше укладывали штучный узкий паркет. Мы же использовали широкую антидеформационную инженерную доску. Это очень прочный материал. Сверху 3 мм массива дуба, под ним многослойное эвкалиптовое основание. Такая доска прослужит и сохранит свою форму очень долго. К тому же у нее очень необычная поверхность. Она волнистая и напоминает водную рябь. Чтобы добиться такого эффекта, мастера вручную скоблили древесину скребками. На жидкие гвозди приклеиваем к стене искусственно состаренные зеркальные фрагменты. Ольга, в этой комнате появилось огромное настенное зеркальное панно, причем зеркала у нас состаренные, и это придает особый шарм интерьеру. Старили его вручную, амальгаму, которая находится за стеклом, специальной химией обрабатывали, и оно получилось такого цвета необычного. Да. Цвет очень глубокий, с синими оттенками. Мы хотели этими зеркалами подчеркнуть классичность, старинность интерьера, как будто бы это зеркало старело вместе с домом. И простояло здесь 100 лет. Да. Каждое зеркало имеет фацет. Вот такой скошенный край. Скошенный край, да. Очень красиво в фацете отражаются какие-то предметы, он делает
делает панно более глубоким, таинственным. И не четкое отражение, а такая как бы Вуаль, Вуаль. да, наброшенная. Ага. Но у нас появился еще один элемент, который ярко выделяется на фоне классического интерьера. Вот это современная балка. Так и было задумано разбить этот классический интерьер, достаточно легкий, таким каким-то брутальным предметом. Как будто бы с заброшенного завода мы привезли эту балку. Вот такие вот сделанные вручную заклепки у нее. В интерьере была изначально балка. Мне не хотелось ее облицовывать деревом, хотелось необычного. И пришла идея сделать ее металлической. Но это элементы современного стиля, а все-таки наш интерьер будет выдержан в классике. Конечно, этот цвет стен нежно-голубой, белый – это сочетание классическое. Хотела обратить внимание на прекрасный камин, который у нас получился. Это глиняные изразцы, покрытые глазурью, с очень интересным орнаментом. Прототип этого камина взят из интерьеров начала 20 века. И розетка у нас здесь такая роскошная. Очень красивая. Поддержку этой розетки у нас по периметру идет гипсовая лепнина, которая своей легкостью как раз поднимает потолок. Ну да, ведь в процессе строительства нам пришлось опустить потолок на целых 30 сантиметров. Дом достаточно ветхий, и после вскрытия стен, потолка нам пришлось по периметру сделать металлический каркас. И, конечно, у нас стало помещение немного меньше, и опустился потолок на 30 сантиметров. И именно по этой причине нам пришлось изменить габариты хозяйских дверей, которые мы оставили в интерьере. Мы их оставили, но пришлось нам уменьшить высоту двери на 30 сантиметров, так же, как и потолок, чтобы они смотрелись пропорционально помещению. И мы по ширине их тоже уменьшили. Из двухстворчатых дверей получились у нас полуторные двери. Две створки рабочие, но в будущем в эксплуатации мы одну створку закрепим на шпингалеты, и только будет работать одна. Угу. Ну и перед тем, как их установить, нам пришлось серьезно их реставрировать. Вот у меня остался фрагмент старой двери. Вот так она выглядела раньше. Да, конечно, двери очень красивые, но они были в плачевном состоянии. Было нанесено очень много слоев краски масляной. С каждым годом все они становились все толще и толще, дерево портилось. Мы их увезли в реставрационную мастерскую, мы их там шкурили, снимали краску, шпаклевали, клеили. Было принято решение нанести краску кистью. Вручную, да, да? вручную, не из пульверизатора, как это делалось раньше. Ну а дверь рядом с камином нам пришлось вообще заменить. Изначально двери были достаточно низкие, но мне хотелось, чтобы все двери были одной высоты. Нам повезло, мы в Питере на Балашином рынке нашли эту дверь, и она была реставрирована таким же способом. Ну, вообще пространство у нас полностью изменилось, и еще из-за того, что мы выстроили здесь вот такую перегородку, которая разделила его на зоны. У нас получилась прекрасная входная группа, большая гостиная и кухня. Где скоро появится мебель. Ждем. Дачный ответ продолжает переделку гостиной в столетнем доме семьи Пресновых. В прихожей укладываем на пол керамогранитную плитку. Ее рисунок имитирует бревенчатый спил. Приступаем к сборке кухонного гарнитура. Резные фасады выполнены из массива ясеня. Каркасы из ламинированной ДСП толщиной 18 мм. Петли с доводчиками. Скорость закрывания можно регулировать. Устанавливаем столешницу из натурального камня порфира. Кухонный фартук из стального листа. Смеситель хромированный. Теперь размещаем бытовую технику. Кухню мы расположили вдоль двух противоположных стен, и посередине у нас осталось еще место для столовой группы. Теперь здесь удобное рабочее пространство. Газовое оборудование вообще не видно, мы его спрятали в колонну со стеклянными вставками. Мебель из массива ясеня выполнена в классическом спокойном дизайне. Резные элементы, высокий карниз, широкие рамы на фасадах. Фактура дерева и его рисунок проявлены контрастной патиной, что придает гарнитуру слегка винтажный вид. Довольно смело смотрится черный фартук из листа стали, покрытый лаком, на фоне сдержанной кухни. Он как будто врывается в нее. У нас в интерьере уже есть такая же нарочито грубая металлическая деталь. Вот эта балка, которая прорезает пространство комнаты.
Использование брутальных элементов нам было просто необходимо для того, чтобы привнести в этот классический интерьер ноту современности. Столешница из натурального камня с грубыми необработанными краями поддерживает нашу идею. Это порфир, гранитная порода вулканического происхождения. Камень этот не только красивый, но и исключительно прочный. Его очень трудно расколоть. Он выдерживает большие температуры, поэтому его часто используют в облицовке печей в саунах. Так что на эту столешницу можно без боязни поставить раскаленную сковородку, поверхность не пострадает. И еще очень важно, на порфире не остается следов от кофе или от масла. Из этого же материала выполнена и мойка. Смеситель с высоким изливом, гибким шлангом и 2 режимами работы. Кухня практичная, много мест для хранения. Причем за одним фасадом могут скрываться сразу же несколько ящиков. Вот здесь, например, в верхнем и среднем можно хранить столовые приборы, а внизу в глубокой корзине банки с крупами. Все фасады закрываются плавно благодаря механизму доводки. Мы оснастили кухню всей необходимой техникой. Есть посудомоечная машина на 9 комплектов, газовая варочная панель, наверху вытяжка, внизу электрический духовой шкаф. В нем помимо стандартных противней есть и вот такой круглый, каменный. На нем за 5 минут можно приготовить настоящую итальянскую пиццу. Всю фурнитуру мы подобрали в ретро-стиле. У противоположной стены большой шкаф, в него мы встроили холодильник. Он с системой No Frost, то есть в камерах будет поддерживаться постоянная температура и разморозка не понадобится. Рядом много мест для хранения. В большом отделении можно поставить кастрюли и сковородки, а в маленьких разместить всякую мелочь – нитки, иголки, аптечку. Устанавливаем розетки из пластика цвета слоновой кости. Свое место занимает обеденный стол из массива березы. Он раскладной. Рядом ставим 4 стула с мягкими сидениями. Над столом закрепляем люстру с абажуром изо льна и украшением в виде вилок и ложек. К потолку в гостиной крепим 2 люстры из стекла и металла. На стальное подстолье укладываем 4 полых куба из натурального оникса. Получился оригинальный журнальный столик. Вплотную к зеркальному панно устанавливаем диван. Он из массива дуба, обивка бархатная. На полу расстилаем ковер из натуральной шерсти с персидским орнаментом. Столик из оникса может играть роль светильника, благодаря встроенным внутрь лампочкам. Вносим 2 кресла. Они из массива дуба, обиты хлопком. Сформировалась у нас мебельная группа в гостиной. Все предметы подобраны из разных стилей. Солирует здесь, конечно, вот этот эффектный диван. Его внешний вид очень характерен для конца 19 века, эпохи эклектики в архитектуре и дизайне. Когда барокко, классицизм, романтизм уже остались позади, а модерн еще не появился. Торжественность дивану придает высокая спинка с балясинами по бокам. Ее обрамление украшено той же резьбой, что и массивное основание. Обивка из яркого бархата глубокого синего цвета. Той же тканью декорированы и подлокотники в виде вот таких валиков. Полосатые кресла приехали к нам из Франции. Они современные, но формы повторяют модели в стиле Людовика XV. Для этой эпохи были характерны гнутые ножки и спинки с так называемыми крыльями. Деревянные детали потертые, их специально старили, чтобы придать мебели особый ретро-шарм. Здесь появилась и совсем современная вещь – оригинальный светящийся столик на колесиках. Он сделан по эскизам автора проекта Ольги Сурковой. Мощное основание сделано из того же листа металла, что и фартук на кухне, и футляр потолочной балки. Столешница – это 4 полупрозрачных куба из натурального оникса. Внутри каждого встроена лампочка. Свет получается мягкий, рассеянный и немного таинственный.
Яркое же освещение комнаты создают две люстры на длинных, декорированных бархатом цепях. Светильники тоже современные, из стекла и металла, но искусно стилизованные под старину. По бокам от дивана встают две консоли из массива ели с эффектом патины. Напротив – тумба, выполненная в том же стиле. На нее ставим плазменный телевизор. Рядом со столиком помещаем искусственно состаренную деревенскую лавку из дуба. В прихожей мы также разместили мебельный модуль с крючками для одежды, полкой для главных уборов и ящиком для обуви. Входную дверь заменили новой, утепленной, железной. Слева от кухни устанавливаем горку, выполненную на заказ из МДФ. На нее старинный граммофон индийского производства. Ольга, в нашем интерьере появилась первая и единственная антикварная вещица, вот этот граммофон. Мы его нашли в антикварном магазине, он в рабочем состоянии, произведен в 20-30-х годах прошлого столетия. Очень красивая резьба. Да, потрясающая. роскошная. Там же мы нашли пластинку с голосом Шаляпина. Что очень символично для этого дома, Да. да? Давайте послушаем. Давайте. Нужно сначала, я знаю, завести, да, вот так вот. Великолепно! Чудно. Но я думаю, что такой граммофон мог вполне стоять вот на такой горке где-нибудь в старинной усадьбе. Я сразу понимала, что антикварную горку мы не сможем приобрести, поэтому был сделан заказ на мебельное производство по старинным чертежам. Она очень хорошо сочетается с кухней, много мест для хранения. Да, здесь много ящиков и прекрасные, очень интересные ручки под старину. У нас во всем интерьере очень красивая фурнитура. И на комоде, и на кухне. Фурнитура на дверях тоже потрясающая, под состаренное серебро. В оконные проемы крепим круглые стальные карнизы со шторами из кружевного тюля. Дверной проем слева от камина декорируем ламбрикеном из плюшевого бархата бирюзового цвета. Наволочки на подушках велюровые. Горку украсит изящный чугунный подсвечник и колпачок для гашения свечей. Гордению в декоративной мини-теплице украшаем мхом и помещаем на подоконник. Рядом азалия. На стулья в столовой надеваем чехлы из плотной ткани с фактурой льна. Обеденный стол накрываем скатертью из того же материала. Сверху кружевной тюль. Ну что ж, Ольга, наш интерьер сложился, и теперь уже четко видно, что мы учли главные пожелания наших героев – сохранить за этим помещением все его основные функции. У нас было единое пространство, где было все намешанное: прихожая, гостиная, кухня, все так было сумбурно. Мы прекрасно нашей перегородкой разделили его на зоны. У нас получилась хорошая прихожая, кухня, гостиная. Объединены они общим стилем, это все-таки классика, но с элементами современности. Но в первую очередь у нас уже не классическая планировка, потому что мы объединили гостиную и кухню. Ну, в те времена, Да. времена Шаляпина, это было просто неприемлемо. Кухня должна была быть изолированной. Но мы не могли изолировать кухню, потому что у нас окна только с одной стороны фасада, и через них попадает свет и в гостиную, и в кухню. Были бы у нас темные помещения. Ну и потом герои этого не хотели, они все-таки ратовали за то, чтобы пространство оставалось открытым, светлым, таким воздушным. А как вы думаете, наши герои оценят вот такую массивную, брутальную балку на фоне голубых классических стен? Ну, конечно, я думаю, они удивятся, но наша балка поддерживается по стилю с фартуком на кухне и с этим столиком, который стоит в центре дивана композиции. Кстати, об этом столике. У него очень оригинальный дизайн. Я знаю, что вы его придумали.
Вы знаете, неожиданно пришла эта идея, мне хотелось какой-то геометричности. Строгости, да, линий? Строгости линий, да, и такой должен был нести в себе современный такой мотив. Потому что весь интерьер у нас такой легкий, воздушный, и мне хотелось утяжелить именно центр композиции диванной. Ну и рядом с изысканным ониксом у нас стоит деревянная, старая, рассохшаяся лавка. Я очень люблю миксовать поверхности. Здесь мы видим камень, здесь массив дерева. Действительно, он рассохся, но в этом есть какая-то изюминка. Как будто эта лавка тоже, ей как будто по 100 лет. Ну и, конечно же, главный предмет интерьера в гостиной – это вот этот массивный диван. Но его массивность сглаживает окружение. Это зеркальная стена с фацетом, очень оригинальные светильники, которые состоят из хрусталиков, они переливаются, дают такую-то легкость. Да, и, кстати, если вот так повернуть лампу, то очень интересно идет игра света и тени. Потому что у него много граней. Он отражается в нашем зеркале, и диван смотрится достаточно легким. А скажите мне, откуда появилась такая идея из одной розетки пустить сразу 2 люстры? Честно, я ее подглядела в одном из ресторанов в городе Париже, и там была потрясающая лепнина, и как раз был такой прием. Филипп Старк придумал. Даже так? Да. Ага, понятно. А в столовой зоне у нас тоже оригинальная люстра, но в совершенно другом стиле. Более современно. А это дизайнерская шутка. В старину использовалась бахрома из текстиля. В данном случае у нас бахрома из столовых приборов, что делает светильник оригинальным. Да, очень, и современным. А, кстати, вот эта ткань на абажуре, она прекрасно сочетается и со скатертью, и с чехлами, в которые мы одели стулья. Да, это классический такой элемент. У нас были очень простые стулья, и мы их преобразили чехлами. И столовая группа стала выглядеть очень такой нарядной, даже парадной. Угу. Но, на мой взгляд, с появлением столовой группы пространство на кухне стало меньше, здесь тесно. Да, она заняла достаточно много места, стол, стулья, но она достаточно удобна. Здесь появляется камерная обстановка, хочется посидеть, попить чайку, пообщаться. К тому же здесь нет ощущения зажатости, потому что здесь много воздуха. Мы видим большую гостиную, красивую картинку. Ну да. Кстати, как вы думаете, как наши герои оценят обновленный интерьер этой комнаты? Вы знаете, люди, они консервативные, но я надеюсь, все-таки им понравится интерьер. Я тоже на это очень надеюсь. А наши герои уже подъехали, и мы встретимся с ними сразу же после рекламы. Многие не замечают, как их деньги вылетают в окно. Энергосберегающие окна Рихау. Сберегут тепло, сберегут деньги. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Как много у вас цветов. Ой, да. Спасибо. Боже мой, господи. Всей группе. Всей группе. А потом спасибо вот с тортиком чаю сладенького. Обязательно. Спасибо огромное. Ну скажите мне, пожалуйста, переживали, наверное, да? Переживали, очень По ночам переживали. да. снилось. Даже так? Переживали, да. Ну поделитесь тогда. Мысли хорошие. Я надеюсь, что газовое хозяйство будет немножко сделано новой технологией. Так. Да. И, наверное, с водой тоже будет порядок, Ага. который будет там все это. Новое находиться. что-то. То есть о Новое. технических Да. аспектах Да, думали, да? по-технически все сделано хорошо. Понятно. Ольга, Я бы очень хотела, чтобы комната осталась такой же по функциям, многофункциональной. как вы себе представляли новое убранство этой комнаты, Татьяна Дмитриевна? Я даже не представляю, как ее можно сделать. Она такая тяжелая, мне кажется, в дизайнерском отношении комната. Да? Да. И если, конечно, обыграли все это так красиво, это мастер. молодцы, Это будет дизайнер да. молодец. Ну, должны мы сначала посмотреть, а потом уже Да, оценить, да? смотреть, да, да. Давайте уже пойдем посмотрим, что получилось. Пойдем. Всё, Пойдемте. всё правильно.
Вот это да! Здорово! Это да. Как в театральной гостиной. Невероятно. Мам, ты Прекрасно. посмотри. Давайте я курточки ваши возьму. Ой, спасибо. Прям действительно как в театре. Спасибо. Прекрасно. Проходите, проходите. Замечательно. Егорка, Прекрасно. Посмотрите, как здесь здорово. Вы сюда. только посмотрите. Мойка какая. О, Конечно. Это просто будет шикарно. Это чудо, чудо. Ой, посмотри, какой твой газовый невероятно. Тань, такое ощущение, что вот когда входишь в театр, попал в такой, Да. вот знаете, императорский, начало 20 века, а потом сюда входишь, понимаешь, не совсем театр, гостиная. Красота, Вот сейчас я а? посмотрю на нее поближе. Это красота. Вы знаете, Это хотели перегородочку. сделать настоящее, но ветхость дома не позволила это сделать. Да, поэтому это электрически. Огонь регулируется, Прекрасно. тепло Ой, очень поступает сюда. красиво. А стена зеркальная. Это зеркала состаренные. Невероятно. А пойдемте я вам стены что еще голубые. покажу А? интересное. Мам, ой, О, иди сюда. телевизор, а? Загляни в перегородочку, Смотри. ни за что не догадаетесь. Открой, открой. Ой, Отлично. Вот что там. Никто никогда не догадается, что там в холодильнике. я бы не догадалась. Да. Я не очень сильно в стилях, но мне кажется, вот это вот смешение одновременно современного, нового, в то же время Так посмотри, фойе какие театра А где же и газовое гостиная. Ну, это оборудование, мое невероятно. любимое? Ну, поищите, поищите. Вот это загадка. Правильно, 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 Папа, правильно открывай, потянули руку, рискуй. да, открывайте. Вот Это оно. двухконтурный газовый котел, он отвечает и за отопление, и за горячую воду. Внизу есть тоже небольшой агрегат, если вы откроете дверцу ниже, он отвечает за давление воды в трубах. Ага. Все прекрасно. А вот здесь, ну, хотите здесь мойте посуду, хотите вы здесь. Вот, а так смотрите, как у вас здесь. Значит, шланг выезжает, можете так, Где-то там можете внизу. душиком, например, можете так. Все замечательно. Ага. Великолепно. Лепнина такая, а? Лепнина. Но я, честно говоря, ждала, что будут элементы лепнины. Честно говоря, не думала, что будет их вот столько. То есть потолок ожидаем. Очень хорошо. Эта арка наша сохранена, но она стала совсем как другой. мою. Ой, Но это как конструктив. тепло. Да. Как отсюда тепло. И В вот очередь эти отверстия поступает горячий воздух. А еще очень красиво состаренная мебель. Вот как раз тот самый Да. интерьер такой, как будто это начало. Тогда, когда и строился дом. Двери вы переделали, вы их облагородили. Это ваши двери. Да, мы их отдали в реставрационный Я посмотрю. цех. Ага. Сейчас. Вы их так преобразовали, что я даже не узнала, что это наши двери. Но они это выиграли комод. от этого, да. А это комод, да. Я посмотрю. Ну, это, естественно, новодел, да? Ну, понятно. Да, потому что это не антикварная вещь, а вот это граммофон. И причем мы решили вас порадовать. Сейчас я его включу. Шаляпиным. А что там будет? Блоха или что-то? Вот, голос. Я думала, как можно обыграть эту комнату, так, чтобы сохранить и кухню, и прихожку. Обыграли прекрасно. Это просто великолепно. Просто удачно. Да, Очень удачно, удачное да. решение, на мой взгляд. Хотя я была против всех перегородок, мне нравится. Мы вот все были против черного. Но черного здесь, скажем так, достаточно. Вот эта вот необычная основная конструкция, которая поддерживает потолок. Одновременно черный фартук над плитой и телевизор. А без них как-то и проиграла бы комната. То есть черный он добавил, что-то свое внес, харизму определенную. И еще мне понравилось то, что исчезли вот эти страшные трубы, Да. гидробаки, которые стояли тут. Да, Это они нас ужас. всегда шокировали. А теперь очень красивый шкафчик. Непонятно было, как решится задача с освещением. Темновато комнатка была. А тут и великолепная подсветка, освещение и на кухне, и вот эти люстры вот эти шикарные, люстры они просто- неожиданные. просто и цветовая замечательные. гамма, то есть и слоновая кость, и голубое небо, и белый цвет великолепный. Я не ожидала. Пуковина, Приятно. старые изразцы прекрасные. Изразцы да. красивые. Так и хочется их обнять и погреться. Да, такое впечатление, что там все тепленькое, хорошее. Этот дом ожил, наверное, лет на 40, на 50. На все при виде. 100. А то на все 100. Это новая жизнь. И мы с ней помолодеем.
Но на этом наши сюрпризы не заканчиваются. Примите, пожалуйста, подарок от эксперта в разработке эффективных чистящих средств компании Amway. Этот набор для дома позволит справиться с любыми загрязнениями. Уборка будет приятной и, что очень важно, безопасной для здоровья. Ведь все продукты сделаны на основе биологического сырья. Спасибо большое. Спасибо. Замечательно. Но это еще не все. Торговая марка «Белинка» дарит вам сертификат на 30 литров своей краски. Она соответствует мировым стандартам качества и экологически безопасна. Вы можете выбирать как по цвету, так и по составу, для дерева, металла и других поверхностей. Так что продолжайте переделку вместе с «Белинкой». Спасибо. Будем переделывать, краситься Егорка и веранду. И, наконец, подарок от немецкой фирмы «Томас». Пылесос «Томас XT». Модель компактная, 3D, потому что и моет, и пыль собирает, и воздух очищает. Оснащена очень удобным фильтром Aquabox, который легко мыть. Так что пылесосьте на здоровье. Спасибо, обязательно. Спасибо. В этом старом доме нам удалось создать атмосферу, характерную для интерьеров начала 20 века, но при этом не превратить комнату в музей. Классические приемы, лепнину на потолке, изразцовый камин, изысканную мебелировку мы дополнили современными деталями и в декоре, и в техническом оснащении. Подумали о практичности, которая вне времени и стилей. Разделили пространство на зоны. И теперь все семейство Пресновых обрело на своей даче уют настоящей русской усадьбы и комфорт современной жизни. А если и вы хотите устроить переделку в своем загородном доме, оставляйте заявки на сайте Дачного ответа. Обрати внимание, сделано в Германии. Das ist Thomas.